Привет, друзья! Если вы смотрели мультфильмы про рыбку Дори, то наверняка помните любимую песенку Дори, которой ее научили ее родители. Песенка называется «Just Keep Swimming» и содержит очень полезное выражение «To keep doing something». Just keep swimming, just keep swimming, just keep swimming, swimming, swimming. Выражение «to keep doing something» означает продолжение какого-то действия. Действие, которое продолжает происходить постоянно. Например, она все время жалуется или она продолжает жаловаться. She keeps complaining. Я постоянно теряю свой телефон. I keep losing my phone. После глагола keep обязательно должен стоять герундий. Инфинитив в данном случае употребить нельзя. I keep to lose my phone – это неправильный вариант. Также это выражение можно употребить и в прошедшем, и в будущем времени, просто поставив глагол keep в соответствующую форму, либо kept, либо will keep. Она продолжала задавать вопросы, она все время задавала вопросы. She kept asking questions. Он будет продолжать помогать ей. He will keep helping her. Чтобы лучше разобраться в случаях употребления, давайте рассмотрим несколько предложений из книги Сьюзен Коллинз «Голодные игры». I have no choice but to keep going. У меня нет иного выбора, только продолжать идти. I just keep moving, pausing only to check for pursuers. Я продолжаю двигаться, останавливаясь только для того, чтобы проверить, нет ли погони. I keep forgetting exactly what I'm doing. Я постоянно забываю, что именно я делаю. I keep telling you, forget about him. Я все время тебе говорю, забудь о нем. I keep laughing and thanking people and smiling as my picture is taken. Я все время смеюсь и благодарю людей и улыбаюсь, пока меня фотографируют. I keep wishing I could think of a way to show the Capitol they don't own me. Я все время хочу придумать способ показать Капитолию, что я им не принадлежу. I'll keep smiling pleasantly and you talk. Я буду все время приятно улыбаться, а ты разговаривай. I kept telling myself, if I could only hold on until May. Я продолжала говорить себе, что мне нужно продержаться до мая. Также после глагола keep может стоять предлог on. To keep on doing something. Оба варианта правильны и означают одно и то же. Он продолжает идти. He keeps walking или he keeps on walking. Напишите в комментарии свой вариант предложения с выражением to keep doing something. Если вам понравился урок, ставьте лайк и следите за выходом новых видео. Спасибо за внимание, с вами был Кирилл, скоро увидимся.